Сегодня нам придется взять лодку покрупнее, ведь самый мощный макрохищник в истории восстанет из мертвых, чтобы вновь господствовать в океане. Для понимания того, как он приживется на новом месте, мы рассмотрим 4 аспекта. Климат, пропитание, угрозы и А-фактор. Но прежде давайте освежим память о сегодняшнем подопытном. Атодус мегалодон – самый мощный и по совместительству один из самых крупных зубатых хищников в истории планеты. Согласно последним исследованиям, в среднем они достигали около 16,5 метров в длину и весили порядка 29 тонн. Самые крупные особи, однако, могли вырасти более 24 метров и весить около 94 тонн. Благодаря таким размерам, а также множеству адаптаций, мегалодон считается одним из самых долго просуществовавших видов животных в истории. Он сформировался как вид около 23 миллионов лет назад, терроризировал океан около 20 миллионов лет и полностью вымер около 2,6 миллиона лет назад, несмотря на то, что многие не разбирающиеся в этой теме люди утверждают, что он не вымер вовсе. Впрочем, про мегалодона у меня есть отдельное видео в рамках прошлогодней недели акул, так что если кто-то из вас не очень знаком с ним, можете ознакомиться с видео по подсказке в правом верхнем углу. Ну и сколько же мегалодонов мы перенесем? Ну, как мне кажется, популяция из 1000 особей будет в самый раз. Для сравнения, это более чем в 3 раза меньше нынешней популяции белых акул. Также перед началом хочу уточнить, что мы рассматриваем именно перенос популяции мегалодонов в современный мировой океан, а не сценарий, при котором он вовсе не вымирал. Что ж, обговорив все необходимое, перейдем к разбору сегодняшнего сценария. Обычно в первом аспекте мы сначала рассматриваем условия окружающей среды на новых территориях, а затем сравниваем их с теми, в которых подопытный жил изначально. Но в этот раз мы сделаем немного иначе. Сначала рассмотрим оригинальные условия, а затем предположим, в какой части Мирового океана среда будет наиболее подходящей. В свое время мегалодон населял почти весь Мировой океан, за исключением самых холодных вод Южного океана, а также, возможно, изредка заплывал в устье рек. Широко распространен миф, что мегалодоны были очень теплолюбивыми животными и жили только в тропических водах. Однако это миф. Судя по некоторым останкам, мегалодоны могли жить в водах с температурой около 8,9 градусов Цельсия. Более того, согласно исследованию 2022 года, на мегов, обитавших в более холодных водах, действовало правило Бергмана, то есть они становились крупнее. Почему так? А потому что мегалодон, как и, например, современные белые акулы, был мезотермным животным, то есть мог временно поддерживать температуру своего тела выше температуры окружающей среды. Также известно, что мегалодоны часто мигрировали через весь Мировой океан вслед за стадами китов. То есть они могли жить как в глубоких водах, так и на относительном мелководье, а также преодолевать огромные расстояния, что говорит об их выносливости. Тем не менее, в юности эти рыбы обитали в основном в прибрежных водах, чтобы не сталкиваться с более крупными и опасными хищниками и охотиться на более мелкую добычу. Принимая во внимание все вышесказанное, давайте предположим, насколько уютно им будет в современных океанах. Итак, согласно некоторым данным, средняя температура воды в миоценовых океанах была на 3 градуса Цельсия выше, чем сегодня в аналогичных местах, из-за чего резонно предположить, что его ареал чуть-чуть сузится. Примерно на 13 градусов северной и на пару градусов южной широты. Однако это не так серьезно, как может показаться, ведь большая часть Мирового океана все еще пригодна для их существования. Также, согласно исследованию 2026 года, в экваториальных водах миоцена насыщенность кислорода была немного выше, чем сегодня. Следовательно, на экваторе меги долго задерживаться не будут. Это не значит, что они там вообще не выживут и моментально умрут, скорее будут испытывать определенный дискомфорт и вялость. Могу также предположить, что для рождения и выращивания акулят меги могли бы выбрать такие места, как Квинсленд, Гавайи и некоторые прибрежные районы Южной Африки, например, Кейптаун. В общем, климат подходит неплохо. Да, ареал чуть-чуть сузится, но большая часть Мирового океана подходит отлично. Так что здесь я бы поставил 7 из 10. Нормально, но придется потесниться. Перейдем к пропитанию. В свое время мегалодон охотился на очень крупных животных. Как и многие современные акулы, он не являлся узкоспециализированным хищником, питаясь всеми, кто стоил бы затраченных на охоту сил.
Добычей взрослых особей становились крупные черепахи, ластоногие, другие акулы, возможно ламантины, морские коровы и так далее. Но основной добычей были зубатые и усатые киты. В Миоцене разнообразие морских млекопитающих, в частности китообразных, было заметно больше, чем сегодня. Примерно в 3 раза выше, если быть точнее. Из-за этого может показаться, что в нынешних условиях мегалодон бы не прокормился, но это не так. Во-первых, мы использовали относительно маленькую популяцию. Во-вторых, популяцию этих многочисленных китообразных регулировали несколько крупных хищников, а не только мэг. В-третьих, сегодня гораздо больше крупных усатых китов, что может компенсировать количество качеством. И если с первыми двумя доводами все ясно, то вот третий аргумент некоторые умники могут использовать напротив, в пользу того, что мэг не прокормится. Видите ли, в свое время большая часть усатых китов была достаточно небольшой, примерно от 4 до 10 метров. Однако это не значит, что в Миоцене и Плеоцене не было крупных усатых китов. Яркие примеры этому – париетта-бальена и недавно описанная мегабальена, которые достигали около 12-15 метров в длину при весе около 25-40 тонн, что сопоставимо с современными серыми китами, горбачами и сейвалами. Также есть некоторые крайне фрагментарные виды, такие как Баленептера сибальдина, которые предположительно были сопоставимы с финвалами по размеру. Так что мегаакула очевидно сталкивалась с крупными китами. К тому же его челюсти очень сильные, а зубы достаточно острые, чтобы нанести смертельные травмы абсолютно любому киту, даже таким гигантам, как синий кит или кашалот. Конечно, киты все еще быстрые и ловкие, но мегалодон может напасть из засады, как он это и делал в свое время, а его тонкое телосложение и хрящевой позвоночник позволят ему быть достаточно ловким, чтобы ловить вертлявых китов. Да и даже если бы большие киты ему пришлись не по вкусу, у них все еще есть возможность питаться мелкими, ведь у нас есть киты-минки, они же карликовые полосатики, а также карликовые гладкие киты, которые как раз сопоставимы с типичной добычей мегалодона. Помимо усатых китов, в рацион взрослых мегалодонов также могли бы войти крупные рыбы, такие как белые, гигантские китовые акулы, манты, тунцы и так далее, а также морские черепахи, морские слоны и крупные зубатые киты по типу гринт, ложных касаток, касаток и кашалотов. Благодаря отличному обонянию, мегалодоны также могли бы в случае чего подъедать падаль. Что касается молодняка, его добыча будет аналогично таковой у белых акул или мако, так как даже новорожденный мег сопоставим по размеру со среднестатистической большой белой. Таким образом, в вопросе пропитания я не поскуплюсь поставить 10 из 10. На самом деле, это бы сильно зависело от нашей начальной популяции, но так как мы взяли достаточно мало мегов, в данном случае исход именно такой. Теперь рассмотрим угрозы. Да уж, это слово в отношении мегалодона звучит достаточно непривычно, так как речь идет, о мегалодоне. На самом деле, в этом аспекте все также весьма предсказуемо. Итак, какие же потенциальные конкуренты или хищники могут встретить мегалодона в современном океане? Фактически, природных врагов у взрослых особей почти не будет, разве что у больных особей. А вот конкуренты все же найдутся. Касатки. Фактически, это единственные современные хищники, регулярно охотящиеся на китообразных. Тем не менее, на это способны далеко не все касатки, а лишь некоторые отдельные популяции, которые из поколения в поколение охотятся именно на китов. Большая часть семей такого типа живут в холодных водах постоянно или как минимум большую часть времени и вряд ли пересекутся с мегалодоном. Есть также и пара популяций, так сказать, всеядных касаток, не специализированных на конкретной добыче, но они живут также в холодных водах, куда мегалодоны не сунутся. Те касатки, которые живут там, где могли бы жить наши мегалодоны, преимущественно либо рыбоядные, либо предпочитают небольших ластоногих. Да, есть новозеландская китоядная популяция, но она всего лишь одна. Так что для взрослых мегалодонов, которые жили бок о бок с гораздо большим разнообразием более специализированных хищников-конкурентов, и не просто достойно конкурировали, но и пережили их всех по итогу, конкуренция здесь покажется просто смешной. Да, более того, эти касатки станут скорее добычей, чем угрозой. Но вот что касается молодых мегов, дела обстоят куда серьезнее. Так как в отличие от взрослых особей, юнцы не занимают уникальную экологическую нишу, а находятся в одной категории с белыми акулами. Так что именно последние стали бы их современными конкурентами. То же самое касается и некоторых других крупных акул.
Но в свое время мегалодоны тоже жили бок о бок с несколькими видами кархародонов, в том числе и современными большими белыми, да и некоторыми другими видами крупных акул. В общем, с этим они как-нибудь справятся. Что касается хищников, единственными таковыми по отношению к мелким особям станут акулоядные касатки и иногда особо крупные белые акулы. Опять же, в свое время меги как-то уживались бок о бок с большим количеством хищников, аналогичных касаткам, и ведь как-то доминировали. Однако из-за того, что мы использовали небольшую популяцию, выживание молодняка станет сложнее. В общем, тут бы я поставил 9 из 10. По сравнению с тем, где жили мегалодоны, современные океаны кажутся даже весьма безопасными. Что ж, перейдем к последнему аспекту, фактору, то есть антропогенному воздействию. И если в 3 предыдущих аспектах все было отлично, тут все резко перевернется. Начнем с того, что современные океаны чертовски загрязнены. Разливы нефти и облака мусора крайне опасны почти для любых морских животных, и мег не будет исключением. Не забываем также про жуткое звуковое и электромагнитное загрязнение, которое также сильно повлияет на непривыкших к этому акул. Ну ладно, экологические проблемы. Как насчет браконьерства? Да, на первый взгляд, охота на мегалодона может показаться крайне плохой идеей, но, откровенно говоря, это может быть не столь сложной задачей. Как минимум, можно просто поджидать их около свежих трупов китов, а дальше дело за малым. Уверен, что можно придумать и другие креативные способы. И ведь это явно станет нередким явлением, так как будет очень хорошо окупаться. В наше время даже куда меньшие по размеру белые акулы находятся в крайне плачевном состоянии. Несмотря на охранный статус, их вылавливают браконьеры по всему миру. Их плавники используют в кулинарии, зубы в качестве декораций, а хрящи для фейковых лекарств от рака. С одного только типичного мегалодона можно получить несколько сотен килограмм плавников, несколько тонн хряща и сотни зубов, а с 90-тонной особи и того больше. С этого можно получить очень много, так что я уверен, в первое время взявшиеся из ниоткуда мегалодоны станут целью браконьеров. Во всяком случае, до тех пор, пока продукты, получаемые из акул, не обесценятся. Так что в этом аспекте я поставлю 2 из 10. Это просто ужас. Что ж, подведем итоги. Климат 7 из 10, пропитание 10 из 10, угрозы 9 из 10, а фактор 2 из 10. Из-за маленькой начальной популяции и браконьерства, мегалодон станет весьма уязвимым видом и будет занесен в Международную Красную Книгу. Так как их популяция фактически взялась из ниоткуда, они станут крайне опасным инвазивным видом, который заметно повлияет на экосистему. Такие крупные хищники, как, например, касатки, в местах обитания мегалодонов могут вымереть в долгосрочной перспективе. Это связано с тем, что, будучи высшими хищниками, они совершенно не приспособлены к давлению других хищников и крайне медленно становятся способны к размножению. С резким появлением естественного врага им придется либо стать плодовитее, либо погибнуть, либо мигрировать на север. Также, опять же, в долгосрочной перспективе, от мегалодона исходит угроза для таких китообразных, как синие киты и финвалы. Эти гиганты очень медленно растут, почти беззащитны и весьма немногочисленны, так что они тоже могут вымереть в местах обитания мегалодона. Присутствие такого сверххищника, как мег, сильно повлияет на экосистему всего Мирового океана, изменив маршруты миграции некоторых китообразных, например. Что касается людей, это на них тоже повлияет. Начнем с того, что, как я сказал выше, появление мегов может повлиять на экономику, так как из-за изменения путей миграции бизнес, построенный на наблюдении туристов за китами, обанкротится, рыболовный промысел может стать немного опасней, а получение огромного количества полезных ресурсов из туш мегалодонов может на время перестроить экономику. В каком-то смысле меги могут также представлять угрозу для пловцов и любителей пляжного отдыха, но не совсем так, как многие из вас себе это представляют. Скорее всего, взрослым и подростковым особям размером приблизительно от 6 метров люди в качестве пищи вообще не интересны, а вот для молодняка или даже для новорожденных отнюдь. Дело в том, что молодые акулы более любопытны, что повышает вероятность того, что они могут пойти на контакт, так сказать. Также детеныши живут близко к берегу, а размер человека как раз соответствует их типичной добыче. Вероятно, именно молодые меги станут самыми опасными акулами для людей. Подумайте сами,
Обычно на людей нападают юные акулы длиной 2-2,5 метра, укус которых еще кое-как пережить все же возможно, но при появлении мегов таковыми будут акулята 3,5-4 метра. А станут ли они атаковать суда? Ну, разве что изредка. Возможно, имели бы место быть редкие атаки на китобойные суда, дабы полакомиться бесплатными китовыми тушами, или ответная атака на суда браконьеров, охотящихся на самих мегов. Большие взрослые мегалодоны вряд ли станут без каких-либо причин пытаться атаковать рыболовецкие суда, катера или тем более круизные лайнеры, так как эти огромные несъедобные штуки очень шумные, ну и несъедобные. Правительства разных стран, имеющих выход к океану, частные компании и группы ученых определенно обратят внимание на мегалодонов. Перед ними встанет выбор: попытаться уничтожить тысячу взявшихся из ниоткуда огромных хищников, которые считались вымершими более 2 миллионов лет, или защитить их и наблюдать, как жизнь найдет себе дорогу. Если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Спасибо за просмотр и до новых встреч! Это реально мегалодон! Это мегалодон! Это настоящий мегалодон!